Здравствуйте, Дорогая Церковь! Слава Богу, что есть возможность поделиться Словом. И так Господь через брата ободрил, как раз дал Слово Ему, и у меня схожее с Ним Слово. И была мысль как бы другая, вообще сказать, другое Слово, но э, был чуток к этому, и как раз у вот нас совпали мысли, слава Богу. У нас вот была молодежная евангелизация, Хотел вообще, ну там много всяких, конечно, приятных моментов было. В целом, Бог и опять погода расположил. Стоял прогноз плохой, но убрал дождь, даже бабушка в конце подошла, как бы говорит, представь, я вот так хотела идти, осмотрела, дождь стоит, думаю, да, не, не пойду, а дождя нету, и все-таки вышла и пошла, я говорю, представьте, для нас это тоже свидетельство. Мы вот так думали, что будет дождь, а слава Богу, Бог нам дает вот так благое дело делать, и это не просто так, уж понимаете, и она как бы, ну да, да, это все Господь, потому что действительно видит, что вы на благое дело. Ну и как бы видел еще такое, что люди были, и молодежь, которая мимо проходила, насмеивалась, там над крестом как бы кланялась, я вот это вспомнил историю, как над Иисусом, когда его распинали, они там смеялись, и как бы это все было некрасиво. Но внутри было у меня какое-то вот такое чувство. Сначала, конечно, резко было такое, ну, негатив. Но я понимать начал, что на самом деле относительно недавно я сам такой был. И слава Богу, что Бог меня спас, помиловал. И появилось сожаление к людям, что все-таки они Бога не знают. И по-любому у них какие-то переживания внутри есть. И есть пустота, которую надо, чтобы заполнил только Бог. И дай Бог в будущем, Бог им откроется. И была бабушка тоже верующая такая, которая, она взяла Библию там почитать, как бы, и вижу, она по телефону по кнопочному ходит, разговаривает, и такой момент, она так, подруге видно, ну, там камеры нету, она ее так, послушай, послушай, там, что поют, тут вот, евангелизацию проводят, и как бы это такое ободрение, это буквально вот после этих людей было, что вот есть люди, которые даже вот радуются, проходят, проходят рядом и видят это, и слава Богу, что мы в правильном месте. В целом, вот я получил урок в этой евангелизации. Хотелось, конечно, просто вот прийти поевангелизировать. Да, там и все хорошо. Как бы и ты в хорошем э, с таким с хорошим сердцем в правильном настрое, но можно сказать, где-то так практикал я и э, пришел. И изначально, считай, пошел, надо были камни, взять камни. И камни я пошел взять под батутом. Иду под батут, беру камни, как бы, а внутри голос, ну, четко, но тихо. то ну, найди у кого-то, спроси, камни хоть и под батутом, но надо узнать у кого-то. Ну, я как бы-то там спешу, надо быстро, и пошел туда. Принес туда камни, а там буквально пару тех камней несчастных, как бы, это, положил их. И тут поворачиваю голову, там Андрей рядом с и там такой парень стоит спортивный, здоровый. Я говорю, куда ты камни взял? Я думаю, да ты что? Ну, как бы я извинился, покаялся, сам внутри даже по своему сердцу анализирую, смотрю, думаю, я еще там с таким сердцем, как бы он ко мне подошел за какие-то камни, ну прям взял камни, ну подумал, что камни, кому они там прям надо, те камни. А я это понимаю, что это Господь мне проговорил реально. Я еще и ну, в сердце своем анализирую, заметил, что вот у меня вот такое вылезло. Но он открывает, слава Богу, и через это учит. И я понял, что чем меньше мы бодрствуем в каких-то вещах, духовных дисциплинах, о том, о чем брат вот только что говорил, а бывает такое, что Господь уже дает где-то дерзновение, где-то тебе помогает в чем-то, и ты думаешь, ну все, возлагаю как бы на Бога, и приходит такое обольщение, что ты думаешь, что ну сейчас осуетился там, поеду на евангелизацию, особо как бы не помолился, и оно все пройдет нормально, Бог усмотрит. А на самом деле оно так не будет. Надо сто процентов эти духовные дисциплины исполнять, и тогда действительно Бог будет и благословлять, и ты будешь чуток к тому, что Бог тебе проговаривает. И в этот же день мы читали на утренняя Иоанна, 15 главу, и как бы меня попросили выйти поделиться словом, я запереживался, но открываю читать главу тут же и понимаю, что мне Господь и дает чем поделиться. И я пережил, когда вот действительно говорят, что Бог куда-то есть и тебя посылает, он тебе обязательно даст и у тебя будет все необходимое для этого. И меня коснулось вот это слово, я на 15:12 где написано «Я есть истинная виноградная лоза, а отец мой виноградарь. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода». И вот я как будто бы не обратил внимания, что здесь меня написано с большой буквы, и принял это к себе, что из нас могут вырастать ветви, и вот как-то мне картина даже не из-за лозу, а больше за ветви на деревьях, что с деревь... на деревьях с ветви вырастают ветви, и вот надо понимать, что у нас внутри вырастает, и в этот же день я пережил это вот обрезание, что я увидел, что в этой ситуации в каком-то, каких-то там камнях, но в таком смешном вопросе вот у меня возникла вот эта проблема, и Бог, слава Богу, обрезал, и как бы, и дал возможность покаяться. И я так понял, что цель Бога это как бы не наказать, ну, когда Он очищает, а умножить плод. Вот Он видит, что ты сейчас в угодном Ему уделе, и Он это все делает во благо тебе для того, чтобы Он в этом прославился, а ты возрастал. И Он убирает из тебя эту всю грязь, которая вот бывает лезет. И надо быть внимательным к тому, какие у нас ветви внутри есть, анализировать вообще, что из нас вырастает и... Стараться вот в молитвенной комнате надо посты применять, допустим, применять и обрезаться заранее в этом всем, чтобы там этого уже не всплывало. Ну, если это возможно, конечно. Без ухода. Вот я записал так, что виноградарь Бог, который ухаживает за лозой за виноградником и мы могли бы существовать вот так да, вот, что мы виноградник, но без него мы вообще, у нас нету ценности и мы могли бы быть просто как какой-то бурьян, еще может какой-то вред приносить и слава богу, что есть Бог, который за счет Духа Святого внутри проговаривает и учит быть чутким и Обрезает где-то. И это все делает во благо. Где-то может обличить, где-то пинка дать. Но он это все делает любя, для того, чтобы мы росли и становились. Чтобы он в нас становился больше. Ну, в конце у меня было. Вот я еще так. Как-то читал Иакова 4.17, ну там его нету, там написано, кто разумеет делает добро, но не делает, тому грех. И я как-то прочитал комментарий, и меня очень он сильно коснулся, я часто о нем вспоминаю, что грехи упущения ведут прямо к грехам допущения. И мне тогда как бы мысль такая пришла, что вот действительно, ты сначала где-то раз упустил, два упустил, а потом ты уже просто допускаешь, и оно, ты уже даже и не замечаешь, может быть, что с тобой вот так происходит. И важно почему быть чутким, для того, чтобы этого не произошло, чтобы ты уже не вошел в то состояние, когда ты уже такие моменты допускаешь, и они у тебя как, э, ну, как для тебя нормальные вещи какие-то. В конце у меня появилось желание, ну Бог вложил это в сердце, пойти этого человека все-таки угостить, у нас был лентвейный попкорн, и я еще и подошел к нему, как бы так это. Он оказался такой скромный, на самом деле, парнишка, хоть и большой такой. И как бы я ему предлагать, а он, да не, не, спасибо, я как бы только недавно кушал, не хочу реально. Я ему как бы, ну я верующий, я не могу реально, вот у меня внутри оно мучает. И как бы я хочу приятно сделать. Ну я как бы так вкратце, но он не захотел, я там отдал э, девушке рядом стоящей. Думаю, ну ладно, я пошел дальше. И понимаю, что самое главное, что я сделал, это вот перед Богом, что я это показал. Может, даже его как-то смутило, что, может, я там что-то подсыпал. И, ну, или он, наоборот, даже удивился, что человек все-таки пришел, и кто тогда, может, кто-то с мира и может, ну имеет такую совесть, что за камни бы подошел спросить, но подойти после всего этого и вот так покаяться перед Ним, вот так с мира, я думаю, никто не сможет. Это только Господь дает такое. И я потом еще думаю, что я сразу вот не подошел к Нему и не дал Ему тогда, когда мы начали это все приготавливать Я понимаю, что... ну я бы мог просто уже в конце уехать и все, и этого не сделать, и тоже к чуткости своей никак, никакого значения не придать. А я понял, что я это пошел, сделал, и в этом и была сила, что Бог дал мне мысль, я пошел ее исполнил, а хотя мог просто уехать и вообще этого не сделать. И вот эти отношения с Богом — это самое главное. И 1 Тимофея 4.16. Написано, вникай в себя и в учение, занимайся с ним постоянно, ибо так поступая себя спасешь и слушающих тебя. Я вот тут обратил внимание, так поступая себя спасешь и слушающих тебя важно, почему быть чутким, потому что если бы я был чутким, может быть, у меня и диалог бы к тому человеку был, и он бы, может, подошел к нам бы, и сердце было расположено, он бы увидел, как бы, может, и евангелизацию туда подошел, хотя бы батуты были далековато, но даже на будущее, что так поступая, ты и себя спасаешь, и слушающих тебя, но ты не сможешь спасти слушающих, кого, слушающих тебя, если ты сам себя не спасаешь, если у тебя у самого проблемы, ты не никому другому помочь не сможешь. И сначала надо с собой разобраться в первую очередь, а потом в силе духа идти и других уже помогать спасать. И вот даже в мелких шагах все начинается с вот этих духовных дисциплин. Если ты не прободрствовал где-то дома, где-то не промолился достаточно, не пропостился, не выполняешь это все как надо, это будет всплывать потом и в таких мелочах. И чтобы этого не было, мы должны быть и духовно внимательны, и потом у нас все будет уже выстраиваться хорошо и в таких моментах. Ну вот в целом, что хотел сказать, и слава Богу, и что жатвы много делать или мало, так что надо люди на жатву. И будет Господь менять все сердца, кто будет прилагать усилия. И Он видит жертву, видит сердца, которые идут Ему служить. И там будет тоже трудиться а с кем-то дома, где-то в молитвенной комнате, где не получится будет в таких ситуациях. Но это тоже во благо, не только нам, но и людям, которым мы поведуем. И э, вообще вот чуть-чуть сказать о том, что мы проводили, это у нас как к празднику Хэллоуин было. Э, вот люди празднуют. И наша цель была сказать людям, мы сценку играли, Ангела, ну и человека обычного, что они встретились и как бы передать в этой сценке людям, что это праздник, день святых, что это не какие-то страшилки там, не вот эти выдумки человеческие. А был один святой Иисус Христос, который пришел сюда, пострадал за весь мир, умер за наши грехи и воскрес. И благодаря ему мы святы все и вот. Как бы людям доносили такую мысль. И слава Богу, Бог благословил людьми даже больше, чем мы планировали. Дал нам благодать и благословение. И благословил таким уроком. Слава Богу.